Give me Armani, give me Dior, Balenciaga, I need more. Give me that Gucci, Louis, Fendi, Prada, Gucci, Louis, Fendi, Prada. Give me that Gucci. Так, ну что, мы начали сливать масло с бортовых. Вот такое вот течет масло оттуда. Будем открывать вот этот лючок. Соответственно, будем монтировать, смотреть натяжку цепей. Так, ну что, господа, я могу сказать. Значит, для того, чтобы обслужить вам бортовые, сейчас я выключу маленько печку. Секундочку. Для того, чтобы обслужить вам бортовые, вам нужно по факту будет где-то емкость для сбора масла литров на 20. Вот, значит, огромное количество тряпок, которыми вы будете остатки масла вымакивать. Вот они в ведре валяются. Ну, соответственно, что? Наверное, скорее всего, 2 домкрата. Один вот такой, другой вот такой. Ну и чурочки для того, чтобы поставить. Значит, что делаете? Снимаете колеса, откручиваете их, складываете болты и гаечку вот в такое отдельное ведро. Развоздушиваете все это. Вот отсюда снимаете вот такую заглушку. И откручиваете, значит, пробочку. Вот она. Значит, пробочка аккуратнее. Она может быть очень сильно затянута. А там маленький шестигранничек. Вот такой, буквально шестерочка. Для того, чтобы его не сорвать, я вам как бы немножечко посоветую. Тюкните сначала маленьким молоточком. Потом можете взять газовый ключ и отвернуть его. Почему? Потому что они могут сидеть на герметике. Вы просто сорвете шестигранник и будете потом бегать в экстазе, не понимая, что делать дальше. Ну, я просто попробовал, чувствую, сейчас у меня, значит, все это хозяйство начнет как бы сворачиваться. Я ключом его аккуратно открутил, потом назад ставлю. Ну, значит, что делаете? Все это снимаете. Снимаете вот это вот окно. Вот он, лючок вот этот вот. Здесь у нас что? Здесь у нас 2 цепи. Значит, правый борт, вот он, вот этот, задний борт, передний борт. Вот. Берете домкрат. Домкратите жопу максимально, чтобы наклон был вперед. Сливаете все масло. В этот момент, когда вы задницу подняли, вычерпываете тряпками, засовывая руки вот туда, прям по самый локоть, аккуратнее не застряньте там. Вот, промакиваете все внизу, вытаскиваете из заднего борта вот этой лодки, он вот до сюда. Потом роняете задницу, и масло начинает перетекать сюда, в середину. И промакиваете его, это все. Ну, по большому счету, все. Потом смотрите, соответственно, на цепи. Вот видите, у меня цепи как раз натянуты так. То есть они не прослаблены. Вот в нормальной натяжке здесь стоит неодимовый магнит для сбора всяких вот этих волшебных стружек. Ну и вот в таком состоянии лодка, как вы видите. Вот видите? Вот. Вот так вот выглядит гидромотор. Значит, когда вы первый раз будете регулировать ступицы, вот эти вот, знайте, что они посажены на герметик. То есть, мало того, там внутри стоит проточка по периметру. Вот где-то вот здесь вот, вот в этом периметре стоит проточка. В эту проточку уложено резиновое кольцо, ну, чтобы оно у вас не пропускало масло сюда. Но они еще промазывают герметиком, китайцы, и сажают его на герметик. Вы можете ослабить все болты, начать регулировать вот этими болтами, ну, то есть, пододвигать их пытаться. А у вас ничего не получится. Почему? Потому что ступица не будет двигаться. Это о чем говорит? Это говорит о том, что она сидит на герметике. Соответственно, вы чуть приокручиваете болты и пытаетесь загнать сюда какую-нибудь отвертку. Но не хрупкую, чтобы оттопырить герметик. И вот когда вы герметик оттопырите по всему периметру, когда он отойдет, вы уже сможете нормально регулировать ее туда. Потом ставите на место пластину. Вот. У вас вот тут будет заливное место, пробка. И все. И начинаете заливать туда масло. Масло можете сразу и сюда залить. Ну, определенное количество. Чтобы вам не мучиться, не заливать вот через эту фигню. А так потом ставите просто какую-нибудь воронку и вваливаете туда. Все. Вот как-то так. То есть сложностей практически никаких. Вот все это хозяйство у меня со сливом и заливом, наверное, займет часа 2,5, не больше. Ну, на один борт. Вот как-то так. Но это не напрягаясь с перекурами и со съемкой видео. Ну вот, смотрите, значит, вы накидываете маленько колесо. Ну, буквально на 2 шпильки. Ставите метку какую-то. Это у меня сварочный магнит, очень удобно. И берете за колесо, делаете, видите, вот она. От 5 мм до сантиметра ход, видите, колеса. То есть это вот тот момент, где цепь
расслабляется и натягивается, видите, да? Вот, то есть она и не ослаблена, и не натянута, она находится как раз в промежутке. Вот как я в тот раз вот выставлял, вот она так ни хрена и не просела. Вот именно в таком состоянии это было где-то там 200 моточасов назад. Так, ну что, часть масла я залил прямо вот через этот крючок. Вот. Значит, что дальше? Значит, когда вы будете откручивать колеса, гайки здесь на 21, не на 22, на 21. Для этого замечательно подходит свечной ключ. А вот эти гайки на 16, не на 17, а на 16. Для этого тоже подходит свечной ключ, который, как правило, у всех есть в комплекте. Эту прокладку сильно тянуть не надо, чтобы только маленько поджалось. Вот как-то так. Все. Сейчас, короче говоря, ставим его на колеса и доливаем остаток масла через вот этот крючок, пока не потечет вот из этого. Вот как-то так. Вот и все обслуживание цепей. Я вам принципиально все показал. Все, всем привет, всем удачи. Подписывайтесь на канал. На канал в Телеграме, ссылку оставлю в описании. И на сообщество ВКонтакте. Вот, ВКонтакте пока еще некогда, но скоро сяду, наверное, и накидаю туда массу видео. Все, всем привет. Да, кстати, меня предупреждали, что в бортовых возможно залито гидравлическое масло. Но сами вы понимаете, что цепи и шестеренки это не совсем гидравлика. Для обкатки это может как-то и хорошо, но в дальнейшем для полнейшей эксплуатации, для полной, я думаю, что это не очень хорошо. И вот теперь посмотрите на это масло. И я склоняюсь к тому же мнению, что это, скорее всего, гидравлика. Вот. Потому что уж очень жидкая. Потому что трансмиссионка намного гуще. Смотрите. Так что имейте в виду. Всем привет.